Вот есть два важных фактора. Умение сформулировать амбициозную задачу, не ныть и не пускать слюни по каждому поводу. Если слюни пускать и сопли все время, и плакать, что плохо, плохо, мы ничего не сможем, мы такие вот кривые, так и будет. А если ставить перед собой амбициозные задачи и цели, целенаправленно самому идти к достижению этих целей, то цели будут достигаться. Всем привет! Все, у нас все готово, все подключено. Можете обращаться на химчистку. Вот. Все, света достаточно. Приезжайте, будем рады видеть. Ну, бывает. Ну, знаешь, сколько людей, столько и пошли нахуй.